Решили мы выйти на природу, на речку. Вот, недалеко от дома, как я говорила в прошлых видео. Сделаем пикник. Чё? Да? Аист, говорит, пролетел. Отсюда не видно. Не успела заснять. На улицу с утра шли дожди. Но сейчас тепло, дождика нет. Пикник сделаем небольшой. Взяли крылышки, которые я вчера на ужин готовила, картошку. Сыну сосиски. В общем, делаем пикник. Огурчики, помидорчики взяли. Сегодня выходной у меня. Ролан в садик не повела. Раз сама отдыхаю, думаю, что водить. В общем, вот так. Отдыхаем. Сейчас покажу вам природу. Речка. Хотели сходить на пляж, где глубоко, ну, большая река. Большой пляж. Ну, тут удобно. Тут сыну удобно камешки кидать, камешки крупные. И не глубоко, тут мелко. Поэтому на тот пляж сходим в другой раз. Ран, ты в сторону кидай камешки, на бабу же попадешь. Вон машинку собирай, грузовик. В общем, отдыхаем. Тут мужчина даже рыбу ловит. Ну, не здесь, конечно, где поглубже. Сейчас, пока шли, двоих рыбаков увидели. Птички поют. Красота. Вот птичка какая-то красивая. В следующий раз возьмем спрей от комаров. От всяких жучков, паучков. В общем, такой вот сегодня у нас день выходной. В общем, вот такой пикничок у нас. Сейчас будем кушать. Мама пытается огонь разжечь, а то комаров мошки много. Маленько. Я знаю, что... Тем более... С утра дождик был. Посмотри у меня в сумке блокнот. Как бы вот так. Сова где-то, филин укает. Хорошо играет, ладно? Нравится тебе на пикнике, на природе? Да. Ну, мало, мне тоже. В общем, на прогулке отдыхаем. Птички поют. В воду не заходи, Ролан, ноги намочишь. На природе вкусно кушать, да, Ролан? Смотри на меня. Смотри. Отдыхаем, да? Да. Красота. Птички поют. Высоты сколько? Угу. Высоты сколько их? Да, Высоты много. бабу сколько? Угу. Домой придем, надо подвещи все в стирку. Да, там уж И сами. Вот за столом сидишь и за столом. Лягушка, жаба. Да, я видела. Вон плывет, видишь? Как кораблик. Далеко уплыл. А он куда? Теперь далеко поплывет по морю.
К морю плывет, к морю. Угу. Пока. По реке. Океаном. Еще это перед покрывать. Ну так вот не надо плевать на него. Вон птичка. Пена, да? Еще пошли. Подожди, сейчас это не пойдет, сейчас мама пойдет. Да, ну-ка веди меня, куда вы с бабой ходили, покажешь мне. Что видел там? Куда мы еще ходили с бабой? Кукушу кукуй, да, слышишь? Да, кукушек. То филин, По филин Тут еще так делают. утки. Иди за мной, сейчас покажу, куда мы не ходили. Я пену там помыл и сразу водой так. Эти девушки ходили. У нас это девушки. Пахнет Молодец, цветочками. побегал. Давай ручку. Когда мы вернемся, я бабе цветочки еще подаю. Хорошо. Что-то сидит. Ай, Коля, Осторожно, веточки. крапива. Уточки, смотри, плавают. На той стороне. Стой здесь. Вон далеко не подходи, смотри, уточки. Мам, все туда пошли. Мам, Сейчас. Видишь уточки? туда хочу. Ты видишь, уточки плавают? Да, а ну-ка они стоит покушают. Близко не подходи, Рома. Куда они покушают? Стой-ка здесь, сотку. Куда? Далеко? Давай далеко. Так сейчас не бывает. Миллион, миллион, что надо подъедет. Глазами и глазами. Что вот это Больше что не надо. Больше не надо. Дух, я упаду.
Лодочки, да. Лодочки гуляют, а травку кушают. Видишь, уши? Тут тутят, тутят, тутят. Мы уже дома. Пришли, я помыла посуду. Сына искупала. В общем, мама отдыхает тоже. Сын попросил картошку фри, хотя там есть его любимый супчик с лапшой, да? Я сейчас щи готовлю, кстати. Мама потом еще блинчики спекет. Вот такая картошка фри. Естественно, с кетчупом. Ну, томатная паста. Надо кетчуп купить. Троллам балдеет, тут искупался. Я, в общем, готовлю ужин. Покажу. Ну, там ничего, сейчас пока нечего показывать, по сути, смотрите. Морковку нарезала, натерла картошку, лук потом нарежу, а то пахнуть будет. Капусту сейчас нарежу. В общем, вот так будем. Готовлю ужин. Все хорошо. Я приготовила щи. Вот такое. Смотрите. На бульончике курином. Все очень вкусно. Сейчас будем кушать. Сегодня уже снимать не буду, потому что будем ложиться скоро спать. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. И всем спасибо за просмотр. Короче, братик, власти Союза покупать. Пойдем лучше их сами сделаем. А ты умеешь их делать? Да что там умнее? Вкусно было? А что нужно, чтобы делать салют? Молодец. Для начала нам нужен бензин. Бензин, песчаное